Дорогие мои подписчики и гости канала, здравствуйте! Сегодня хотела показать вам вот такой узор. Этот узор связан удвоенной лицевой. Это новый узор, который сейчас очень популярен. Вот так вот он выглядит вблизи. Этот рисунок как самостоятельный, просто замечательный. Посмотрите, как он выглядит. Если, например, из очень толстой пряжи делать, это могут быть любые изделия, сумки, мне кажется, коврики. Замечательно, вот этот узор тоже подойдет. Вот он настолько универсальный, он подойдет всему. Замечательная замена лицевой глади, изнаночной глади. Прекрасная замена платочной вязки. Не имеет способность к скручиванию. Провязываются только лицевые. Вот этот узор, конкретно вот этот узор, только из лицевых петель. Я покажу два раппорта. Вначале нужно будет связать два установочных ряда платочной глади. Есть один нюанс провязывания этого узора. Я его вам расскажу в конце видео. Сейчас на спице набираю любое количество петель. Раппорт рисунка: 1 петля и 2 ряда. Значит, начинаем 2 установочных ряда. 2 установочных ряда, это будут ряды платочной глади. Снимаем первую кромочную и провязываем все петли лицевыми. Второй установочный изнаночный ряд. Все петли тоже провязываем лицевыми до конца ряда. Закончили 2 установочных ряда. И теперь начинаем первый ряд раппорта. Снимаем первую петлю, сняли кромочную. Первую петлю снимаем на правую спицу, не провязывая нить за работой. И теперь мы должны провязать эту же петлю на ряд ниже. У нас получилась как бы двойная петля. Далее делаем то же самое. Снимаем на правую спицу, не провязывая петлю. Можем вот таким образом подхватывать петлю нижнего ряда и провязываем ее тоже. Снова снимаем петлю и провязываем в петлю нижнего ряда. Снимаем петлю и провязываем в петлю нижнего ряда. Снова снимаем сверху, вот таким образом петлю сняли. Можем теперь вот два способа. Можно подхватить левой спицей петлю нижнего ряда и провязать ее. Сняли со спицы. Снова снимаем петлю. Теперь провязываем в петлю нижнего ряда. Сняли, провязали в петлю нижнего ряда. Сняли и провязали еще в петлю нижнего ряда. Так мы вяжем до конца ряда. Еще раз. Последняя петля снимаем, подхватываем петлю нижнего ряда и провязываем лицевой петлей. В этом узоре все петли провязываются лицевыми. Последняя кромочная, изнаночная. Переходим ко второму ряду раппорта. Изнаночный ряд. Снимаем кромочную, не провязывая. И теперь все петли попарно мы должны провязать лицевыми петлями. Каждую пару. Каждую пару провязываем лицевыми петлями до конца ряда.
Покажу еще один раппорт. Снимаем кромочную, не провязывая. Снимаем сверху на правую спицу одну петлю, не провязывая, нить за работой. И провязываем сейчас, подхватывая вот так вот в нижнюю петлю лицевой петлей. Снимаем снова сверху, не провязывая. И провязываем, можно вот таким образом провязывать в петлю нижнего ряда. Снова сняли нить за работой и в петлю нижнего ряда входим, входим и вытягиваем петлю. Сняли, а теперь в петлю нижнего ряда. Так вяжем до конца ряда. Второй ряд раппорта, изнаночный ряд. Снимаем кромочную. И поскольку у нас все петли удвоились, мы должны их все провязать лицевыми попарно. Каждую пару мы провязываем лицевыми петлями. И придем к тому же количеству, которое мы набрали изначально на спице. Узор, в принципе, универсальный. Из него можно вязать все, что угодно. Я, например, собираюсь связать коврик. Возможно, даже я его вам покажу. Итак, заканчиваем до конца ряда. Вот, а теперь обещанный нюанс этого узора. Значит, хочу вам сказать, что я показываю в видео, да, вы видели два способа, каким образом, да, либо мы сразу же правой спицей входим в петлю нижнего ряда, либо мы сначала подхватываем ее на левую спицу. Удобнее всего в начале вязать именно сразу же, входя правой спицей в петлю нижнего ряда. А в конце удобнее подхватывать левой спицей, а потом провязывать. Подхватывать левой спицей петлю нижнего ряда, и только после этого провязывать ее правой спицей. Вот такой небольшой нюанс. Я надеюсь, что это видео было вам полезным. Ставьте, пожалуйста, лайк, не забывайте. С вами был канал Вяжем вместе с Мариной. Всего доброго!